ребята, мы сегодня будем раскрашивать. Смотрите, у нас есть холодильник. Но сейчас мы будем раскрашивать. Но бирюзовым будем мы раскрашивать вот это. Вот такой результат, ребята, у нас получился. Сейчас осталось холодильник покрасить. А холодильник у нас будет синий, а ручка будет вот такая. А холодильник по-английски называется рефрижератор. Пока, ребята, подписывайтесь на наш канал. Пока-пока.